Дети местного отделения «Ветер перемен» Октябрьского района победили во всероссийском конкурсе. Дети с ограниченными возможностями местного отделения «Ветер перемен» Октябрьского района, которые активно посещают различные кружки, приняли участие в 3-м всероссийском конкурсе фестиваля детско-юношеского творчества «Весенняя фантазия». Конкурс проходил в городе Зверево. Дарья Мертес и Антон Ростороцкий дебютировали в этом конкурсе в номинации «Художественное чтение». Стали сразу же лауреатами первой степени. Жюри были в восторге от их выступления, они были эмоциональны. Они были невероятно яркими вчера среди участников конкурса. В общем, вот так вот мы с первого раза покорили высоты. С декабря 2018 года особенные дети занимаются в студии «Художественное чтение вдохновения» районного дворца культуры поселка Каменоломни под руководством Екатерины Онищенко. Мы подобрали материал, подготовились. Работа проведена колоссальная, совместно с родителями, совместно с детьми. Мы работали, искали фоновую музыку, искали то произведение, с которым ребенок был бы ярче на этом конкурсе. Ну и наши дебютанты смогли удивить и покорить уважаемое жюри конкурса и стали лауреатами первой степени. Лауреаты второй степени «Танец с ложками», лауреаты второй степени «Танец бабочки» из сказки «Муха-цокотуха». То есть все участники с Октябрьского района уехали с победой. Всем детям с ограниченными возможностями здоровья необходимы простые вещи – внимание, любовь, понимание, возможность творчества. В Октябрьском районе создана база для их продуктивной творческой деятельности и социального общения. На сцене Мертес Дарья, студия художественного чтения «Вдохновение». Я каждый день молю о счастье. Авторское произведение. Октябрьский район, Дворец культуры. Я каждый день молю о счастье, увидеть мир как наяву. И очень жду от вас участия, с кем на земле одной живу. Случилось так, что я ребенок, чуть-чуть иным пришла в сей мир. И повзрослев почти с пеленок, пытаюсь обрести в нем смысл. Хочу поймать от солнца лучик, увидеть алую зарю и побежать за косогоры, срывая прутиком траву. И выбор мой, чтоб вы подняли меня из тьмы, чтоб показать, каков есть свет, какие дали, чтоб мне планету все обнять. Я каждый день молю о счастье, увидеть мир как наяву. И очень жду от вас участия, с кем на земле одной живу. Ребята в очередной раз показали, что ограничения по здоровью не мешают реализации их безграничных талантов. Мы с радостью поздравляем наших ребят-победителей, гордимся ими и желаем новых ярких и запоминающихся побед.